Добрый день, уважаемые слушатели! Тема нашего сегодняшнего разговора – лингвистическая безопасность. Она интересна и для профессионалов, кто специально занимается изучением языков в современном мире, и для тех, кто не безразличен гуманитарным, общественным проблемам, вопросам комфортного взаимодействия людей в современном обществе, вопросам коммуникации. Язык, как известно, это и орудие, и инструмент культуры. Мы все созданы родным языком. Человек с младенчества слышит родной язык и впитывает в себя ту культуру, которая передается через родной язык. Никто из нас не рождается ни русским, ни немцем, ни японцем. Мы становимся такими через ту языковую среду, которую транслируют окружающие люди. Без языка нет ни личности, нет общества. Почему же стали сейчас говорить о лингвистической безопасности? Почему это сейчас стало актуальным? Давайте вначале поговорим о самом термине. Сам термин «безопасность» достаточно часто встречается в зарубежных научных исследованиях. Там говорят о парадигме безопасности, об управлении безопасностью, о новых методиках анализа рисков, внутренних, внешних угроз, государственным, национальным интересам. И четко различают жесткую и мягкую безопасность. Вот именно с начала 21 века в концепт безопасность, в этом концепте появились новые смыслы. И главным стал человек со своими проблемами. Мягкая безопасность отличается от жесткой тем, что в центре внимания человек, и безопасность государства достигается через безопасность его граждан. Это не вопросы вооружения или разоружения, это совсем другие уже культурные аспекты нашей с вами жизни. Слово очень часто сравнивают с кусочком мозаики. И эта мозаика, она может складываться в совершенно разные картины. В разных языках эти картины могут отличаться, ну, например, своими красками. Скажем, носитель русского языка видит два цвета: синий и голубой. А носитель английского языка видит один – blue. При этом и те, и другие смотрят на один объект действительности. Или другой хрестоматийный пример. В языке эскимосов существует более 20 синонимов слова «белый» для обозначения разных оттенков снега. Русский язык и, конечно, носители русского языка этих оттенков не видят. Вы видите, что и культурная, и языковая, и реальная картины мира очень тесно связаны и все время взаимодействуют. Язык – это очень серьезное орудие, которое формирует людской поток в этнос, образует нацию. Итак, мы живем в современном мире, где достаточно много противоречивых проблем, связанных с процессами глобализации. Это ситуация активной культурной, политической коммуникации между разными народами. Это ситуация взаимодействия самых разных языков. И, конечно, надо изучать и культурные аспекты глобализации, к которым относится лингвистическая безопасность. На следующем слайде вы видите определение лингвистической безопасности. Это научный термин. Своими словами определить лингвистическую безопасность можно так. Это сохранение языка в условиях полилингвального мира. Это его сохранение, поддержка в условиях взаимодействия самых разных языков, в условиях глобального информационного пространства и так называемой дигитализации общества. Почему языки надо сохранять? Мы все наблюдаем очень бурный процесс исчезновения языков. Вот на сайте ЮНЕСКО есть атлас исчезающих языков мира. И по данным этой организации, сейчас из 6 тысяч существующих языков 2500 уже
стремятся к своему исчезновению, умирают буквально на наших глазах. Это происходит и в России. В России 136 языков стремятся к своему исчезновению, а 20 уже признаны мертвыми. Конечно, исчезновение языка – это большая утрата и для его носителей. Сейчас, кстати, в мире 199 языков, на которых говорит не более чем по 10 человек. И, конечно, это невосполнимая потеря для мировой цивилизации, потому что именно через язык передаются культурно-историческое наследие многих и многих поколений. Языки, конечно, надо беречь и сохранять. Почему они умирают? Вот вы видите на слайде этот атлас, где отмечены исчезающие языки. Причин, почему языки умирают, достаточно много, и, наверное, это предмет отдельного разговора. Сегодня мы назовем только одну. Это переход языка в интернет-пространство. Виртуальное пространство – это серьезный вызов для любого языка, который вынужден столкнуться с конкуренцией в попытке обеспечения доступа к большим информационным ресурсам. И, конечно, не все языки присутствуют в этом интернет-пространстве. Вот если посмотреть на эту динамику исчезновения языков, которая представлена на сайте ЮНЕСКО, у нас каждую неделю исчезает один из языков. Вот представьте, что будет к концу нашего века. Доминирующие языки вытеснят 90% всех существующих языков. А в интернет-пространстве все эти процессы еще больше усиливаются. Языковая диверсификация в интернете на порядок ниже реального глобального языкового разнообразия. В сети сейчас существует достаточно много всевозможных статистических отчетов о том, какие языки используются пользователями интернета. На этом слайде вы видите одно из подобных исследований. Профессор Дэвид Градл для Британского совета посчитал, что 750 миллионов пользователей сети говорит на английском языке. Согласно другому исследователю, это Брай Качеру, в своей монографии о распространении английского языка в Азии писал немножечко о другом. То, что только в Индии и в Китае более чем 500 миллиона пользователей сети, которые пишут на английском языке. Ну, авторы вот этой статистики, они пошли по более простому пути. Тут действительно непонятно, да, кто прав, потому что многие пользователи владеют несколькими языками. Но здесь посчитаны только первый основной язык пользователя, да, тот, который для него является родным и который тот использует в своих профессиональных целях. По этому процентному соотношению видно, что все рабочие языки Организации Объединенных Наций, они входят в десятку самых популярных языков в сети. Согласно другой статистике, там был подсчитан онлайн-контент на том или ином языке, 56% онлайн-контента создано на английском языке. Ну, я думаю, что в этом нет ничего удивительного. А на втором месте русский язык. Правда, с большим отрывом. 6,7% онлайн-контента рассчитано на русскоязычную аудиторию. За русским следует немецкий. Подобные исследования, изучение, интернет-освоение языков, конечно, играют большую роль в построении государственной языковой политики для того, чтобы выявить научные основы поддержки тех или иных языков, функционирующих в реальном и виртуальном пространстве. Интернет-освоение языка сопровождается очень многими процессами. Меняется лексика, синтаксис, прагматические установки, дискурсивная модель, меняется вся стилистика. Я думаю, каждый из нас может привести множество примеров этому. Ну, например, один из ярких. Сейчас мы получили совершенно новую форму коммуникации. Если раньше очень четко различалась устная и письменная речь, то теперь мы имеем некий промежуточный вариант – устно-письменная форма коммуникации.
Устное общение в принципе у нас переходит в письменную форму. Те проблемы, которые мы раньше могли решить с помощью телефонного звонка, сейчас решаются с помощью переписки. В смс-ках, на форумах, в чатах мы задаем те или иные вопросы, поднимаем те или иные проблемы. Этому есть, конечно, объяснение, это более вежливая форма обращения. На прямой вопрос человек не всегда может сразу ответить, а на письменный вопрос можно отсрочить свой ответ, а можно и совсем не отвечать. То есть интернет как новая форма, как новая коммуникативная площадка, он привнес свои изменения. И в языки появились новые речевые жанры, появились новые правила общения. Дорогие слушатели, это вопросы действительно очень серьезные, и вопросы лингвистической безопасности, и вопросы нашей с вами информационной, речевой культуры в сети, вопросы формирования нашей собственной медиакультуры. Закончить свое выступление мне хотелось бы словами профессора Виталия Григорьевича Костомарова. В своей известной монографии «Языковой вкус эпохи» он писал, что язык – это всепригодное орудие. Он не меняется, он приспосабливается, дает нам то, что надо человечеству. Нельзя говорить о деградации языка. Можно говорить об изменении общества, которое пользуется этим языком. Поэтому давайте все вместе, входя в современную цифровую эпоху, сохранять, развивать наши родные языки. И не забывать, что это базовая основа любого этноса, любой культурной сообщности людей. Спасибо за внимание.